Стать мужчиной мало им родиться, чтобы стать железом мало быть трудой. Ты должен переплавиться, разбиться и как руда пожертвовать собой. Также появление в общественном месте в Секундочку, не дальше. А, который ображает людьку там... Если уже да. находится в состоянии алкогольного опьянения. кто-то пожаловался на него, что не он а никого Да. И, и, и или может вы это место? Пиво на улице. Секунду, вам известно, и что есть специальный закон в Украине, который называется «Про державное регулирование выравнивания и спирта и в и алкогольных напоев и тяновых выработок. И в 15 сказано, что сохраняется проживание пыла. Крим из алкогольного в наступных местах. Да. Заходов охраны здоровья, через есть столовых войн и так далее. У начальных и осветливальных заходов, у грамматического транспорта, у заходов культуры, закрытых спортивных спорудов, и в парках законов, на детских на спортивных майданчиках и в украинской форме державной а власти до органов местного самоуправления. То есть на улице можно? Да, Думаю, так, совершенно у меня можно. в кодексе да. другое написано. Да, да, есть, у вас специальный кодекс? Секундочку. Секунд, секунд. Да, вы знаете, мы что, не, что не, такое есть специальный закон? Что Это а, у вас, нет, это нет, у вас нет, гончирка. Нет, товарищ товарищ младший лейтенант, вам да, ну, стыдно ну, кодекс, не стыдно такой кодекс? Он, наверное, еще и старый у вас. Далее один. А ну какого? 2011 года. В 2013 году были изменения. Нет, не менялся? Вы уверены? Вот эта статья не менялась. Секундочку, кодекс, менялся, кодекс редакция, вы видите, какого года? 2011. Не, не изменений не было с 2011 года? Вообще не, не было? Сестра, тем не товарищ не был. младший лейтенант, я вам советую векаться. ознакомиться с действующим законодательством. Я знаю, за эту статью, что не, она точно не менялась. Какой редакции, какого? 2011 года. Да, года. Ознакомьтесь с действующим законодательством. На данный момент вот это не документ. Он не имеет юридической символов. А телефонный вы, вы можете проверить. Вы можете да, проверить. У вас есть Конечно, я проверю, обязательно. Даже если не менялось, разрешите. Я, я все-таки процедирую. Распивание пива, алкогольных, слабоалкогольных напитков у заборонных законом места. Дальше, дальше, дальше. дальше. Распивание пива, кроме без, э, безалкогольного, алкогольных, слабоалкогольных напитков на улице по закрытым. улице. Есть. Ну. А есть. Написано, есть. Написано, вот написано. На вот Вот специальный закон. Ну откуда а мы знаем, пив? что это специальный Когда закон? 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 Мы... Обратитесь к своему и... замполиту, обратитесь к своему и... командиру роты, попросите, чтобы он вам телефоне. Вы можете проверить, вопросов нет. Мы ссылаемся на действующее законодательство. Если вы не доверяете, да, проверьте, пожалуйста. Я пожар. что Я знаю, где вы это взяли. Может, вы Я сами... говорю, вам это позвонять. должны были довести. Зашлитесь, позвоните. Уточняем. Вот по поводу специально этой статьи, а именно регламентирующих документ номер 481 дронь 95 шины без поточной редакции он на, этот, на данный момент действует если вы в правовым поле ознакомлены вы можете уточнить какой закон имеет больше и много высоток, и, конечно, и вот здесь есть обмежение, что до заживания клуба алкогольных, слабоалкогольных напоев вы инстаграме, а тут много Специально есть вычерпный перечень. Забороняется споживание пива. Где именно пиво запрещено? Не спиртных напитков, а, а именно написано, пиво. Пиво, у ребят, пиво. У ребят, у ребят что пиво, в руках сейчас? Считай, запрещено употреблять. И кроме этого, ребят, есть еще один немаловажный нюанс. Извините, пожалуйста. Вы вышли, и вы, товарищ старший сержант, да? Нет, сержант. Сержант, собираетесь составлять протокол. А вы не переживаете по поводу, по поводу того, что это может быть злоупотребление властью и превышение служебных полномочий? Нет, не переживайте. Нет, не переживаю. а вы знаете, что в бутылке находится именно пиво? Мы провели уже экспертизу. Провели. Каким образом вы уточнили, что, что это пиво? Что там, Мне там интересно. Вот вы уже составили. Человек, человек, уже... человек идет, распивает. пиво. Идет, пиво. пиво. Вы так, уверены, что это пиво? Да, в бутылке характерный запах пива. Вы, вы уточнили? Вот я, например, пиво. я не Но хочу я вас оскорбить. Товарищ Сержан. быть написано. Это вы должны доказать. Бутылки оно. Вы должны доказать. Товарищ сержант. Товарищ, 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 товарищ. товарищ сержант. Смотрите, -то, смотрите. Смотрите. Смотрите, смотрите, -то. смотрите, товарищ сержант. Я, вы сказали там купил. пиво. Вот идет Возь семья, вовь. например. Да, не хочу вас оскорбить. Да. Не хочу за семью. Вот я здесь. Почему бы меня не заковать наручники, и не вести в ряд За что? Вы что нарушили? Я преступник. Ну, можно я пить? прошу прощения приступить? Давайте, ну, давайте, про давайте сделаем... Все -таки я... фамилия сейчас, Одну... Одну... Одну секундочку. Уточните? А, а вы уточнили, вы Сергей это Александрович, это я прошу да. прощения. Уточни? Характерный запах да. пива. Путин да. Владимир да. Владимирович да. да. сейчас, класс. если да. от меня вы характерный вы запах, пива. запах пива. ландыши, то я ландыш. Не могу знать. Смотрите, уж опять характерный запах пиво, и то пиво. Причем вы одно к другому говорите. При том, что вы должны быть уверены в том, что делаете. Для начала. Чтобы не дать нарушителю шансов я У уверен, вы уверенно 네, приступаете да, да. Данных людей пива. Типа. Можно поинтересоваться каким Милицейская дедукция. Да. Да. да, одну секунду. Как это? Вы, вы, как? вы 178. Вы, смотрите, как представитель власти, обязаны действовать в рамках установленных законов. Подождите заставлять. Я вот, не вот пиво, я не хочу, не просто меня. не хочется. Не а меня. вот за курение, вы на меня 1, же слушаете, то же самое про тоже То же самое, что было с пивом, правильно? в обществе, в спортивных вот, вот, здесь вы специальный закон знаете по-доброму по-доброму, вы одели полоны это не дает вам права делать то, что вы хотите вот очните посмотрите в статью 19 вот это сержант рекомендую его носом в эту статью таким образом он должен действовать и пускай где-нибудь в нормативно-правовых актах найдет такое понятие, как милицейская дедукция. Найдет, я стану перед ним на колени и извини. Служитесь. Хорошо. А. Да. Все, спокойно служите. Спасибо. Чтобы стать мужчиной, мало им родиться. Чтобы стать железом, мало быть трудой. Ты должен переплавиться, разбиться. Как круто пожертвовать собой.